Поехали. Благодарю за вашу грусть и помощи у икон. Вы же знаете, я вернусь. Берегут меня ваши слезы. Над душой развились черти. Свалив гость, я не шел. Приготовленные мне петли я по-честному обошел. Распахнутые занавесочки, мои милые, ждите весточки. Не убился я и не сгину, на судьбу свою чреви кину. Распахнутые занавесочки, мои милые, ждите весточки. Как обрыгли колючки заборами и головой собачьими сворами. Жена и сын будто ждут меня на пороге. Эй, прожили кривую вновь беспонтовую дорогу. Эй, сынок, чини допросы. Подрастешь и на все вопросы мой малыш тебе дам ответ. У нас погнутой занавесочки, мои милые, жди невесточки. Не убился я и не сгину, на судьбу свою чребедину. Распахнутой занавесочки, мои милые, жди невесточки. Как обрыгли колючки заборами и гнвой собачьими сворами. Тут Леня Голубков рвется что-то сказать. Пожалуйста, Леня, человек у нас занятой миллионер. Пост да всю страну сделал, не расставь. Ну-ка, Леня, расскажи, Леня, как прожить и не работать. Олег, я поздравлю тебя. Я не поэт, но я скажу стихами. Олег, сегодня тебя весь мир приветствовать готов. С душой своей открытой. И даже Леня Голубков. Женой свою, Ритою. Как спец великий по финансам, желаю тебе без суесловия написать и спеть множество песен и романсов, не меньше счастья и здоровья. И деньги, чтоб грести лопатой. А коль лопата маловато, я подарю свой экскаватор. И сердце вам свое придачу, а также под Парижем дачу. Но главное, не знать проблем, как мне когда-то МММ. С праздником тебя! Спасибо, дорогой, спасибо.